Warm welcome from India. Namaste from India. Добро пожаловать. Мои приветствия вам из Индии. Welcome to the session today. И добро пожаловать на эту встречу, которую мы проводим сегодня. So this is a joint effort we are doing to spread homeopathy and clinical homeopathy in and around the Russian-speaking countries. И то, что мы делаем сегодня, это наша попытка, совместная попытка распространять и дальше знания о гомеопатии и совместная попытка Индии и России. So this is a session that we are doing here from Mumbai in India. И наша встреча записывается и передается вам в Россию из Мумбаи, из Индии. And a discussion on Materia Medica, Repertory, Kingdom, Miasm, all together is what we will have for next 2 hours. И чем мы собираемся сегодня заниматься? Это будет общее обсуждение, общая дискуссия по материи медики, по репертуаризацию, по всем связанным с этим вопросам. And the idea also is I will be sharing a case. И также я покажу вам свой случай. And after sharing the case, we would discuss a remedy of that case. И после того, как вы увидите случай, мы обсудим препарат, который был назначен в этом случае. And then we will learn the Materia Medica of that remedy and the kingdom and the miasm and all over the deeper aspect of the remedy. После этого мы перейдем к более глубокому изучению именно этого препарата, его материи медику, все царство этого препарата миазмы. Before I start, I really want to thank our team here from who are helping me make this session come live for all of you, just with a lot of love, is Tatiana and Anton, and our translator for today, that is Galina. И прежде чем мы начнем, я хочу выразить свою благодарность тем, кто сделал нашу сегодняшнюю встречу возможным, тем, кто помогал мне из России. Это Антон, Татьяна и переводчик, который работает вместе с нами сегодня, Галина. So, I hope that some of you have received the case that Anton has translated my case to you on the WhatsApp group. Я надеюсь, что многие из вас уже получили случай, который я буду сегодня показывать, который Антон любезно перевел и разместил в чате. So, I will be sharing that case and I will explaining you about the analysis of the case first. И прежде всего давайте посмотрим этот случай, а позже я уже более подробно расскажу вам о том, как я работал в этом случае и как проводил анализ. Okay, so just before I start the case, because many of you may be listening to me for the first time from Mumbai here. И прежде чем мы начнем сам случай, несколько слов, поскольку, очевидно, многие из вас сегодня впервые на такой встрече со мной, которая проводится из Мумбаи. So my name is Dr. Gaurang and I'm based in Mumbai in India. Меня зовут доктор Горанг, и я живу и работаю в Мумбаи, в Индии. I come from a rich heritage of doctors from the family. Both my parents are ophthalmologists or eye surgeons. В нашей семье я не один врач, а целое поколение врачей в нашей семье. Главным образом это мои родители, они офтальмологи. And I've been trained in different types of homeopathy all across India and the world. И я изучала гомеопатию, разные виды и направления гомеопатии и в Индии, и в разных странах света. So I've learned from Dr. Sankaran, Dr. Segal, Dr. Sarkar, from different homeopaths all across India. Я учился очень многих известных и широко известных, значимых гомеопатов в Индии. Доктор Шанкаран, доктор Саркар, доктор Сигал.
And the idea that I do is I take all the approaches and take it together and use it depending on the case that comes in. И как я работаю? Я пользуюсь всеми знаниями, которые я получил, разными направлениями, существующими в гомеопатии, и я использую их все в том случае, который я получаю. So with this, I will start the case. We are going to talk about the case of a retinitis pigmentosa of a 65-year-old male patient from Bombay. Теперь позвольте приступить к самому случаю. Это случай пигментного ретинита у пациента мужчины возраста 65 лет. So first of all, retinitis pigmentosa is a disorder where gradually there is a deterioration of the vision due to destruction of the cells of rods and cones. Ну, прежде всего, что это заболевание? Пигментный ретинит. Это нарушение зрения, постепенное ухудшение зрения, которое происходит из-за разрушения клеток глаза. And it is one of the commonest disorder which doesn't have any clear treatment in modern medicine. И, с одной стороны, это одно из очень широко распространенных заболеваний, существующей ситуации в настоящее время, а с другой стороны, нет никакого внятного лечения этой проблемы. So let us discuss this case in detail. I'll explain you the case step by step. И давайте теперь очень подробно, шаг за шагом, изучим этот случай. И по ходу случая я вам буду давать свои комментарии и объяснения. So this person who came to see me in my clinic about a couple of years back, Этот человек обратился ко мне за консультацией, ко мне в клинику несколько лет тому назад. he was developing gradual deterioration in vision and difficulty in vision. Какова была основная жалоба? Это было постепенное ухудшение зрения, и зрение было затрудненным. Along with this, our patient also was having a lot of vertigo issues and gait issues, which means difficulty in walking. Кроме этого, пациент жаловался на то, что у него частое головокружение и проблемы при ходьбе, то есть не мог устойчиво ходить. Our patient is a stockily built man who's quite tall, but has now a difficulty in vision. И внешне пациент высокий, крепкого сложения, и его жалоба, его проблема со зрением. Он плохо видит. So when I asked him about his chief complaint, he couldn't speak much other than his major problems of deterioration in vision and vertigo. И когда я задала ему вопрос, на что он жалуется, сначала он, кроме как об ухудшении зрения, и говорить ни о чем не мог. Он говорил о том, что он плохо видит и что у него головокружение. So my next question to him was, can you describe me the effect of the problems on you? Поэтому следующий вопрос, который я ему задал, я попросил ему сказать, как вот эта ситуация, ваша проблема влияет в целом на вашу жизнь. And he feels that he can't do much, and he feels that because of the problems, his work is affected. И он сказал, что из-за существующей проблемы он чувствует, что он не может много работать, многого делать. И он чувствует, что вот эта проблема влияет на качество его работы. And he says that he has done a lot of work. He has been working a lot for last few years, and maybe now because of this, his eye is affected. Он говорит, что он теперь не может нормально работать, не может работать столько, сколько он работал до этого. А до этого он очень много, по его словам, работал. He kind of blames himself for the problems that his health is deteriorating. И в какой-то степени он считает, что он сам виноват в том, что у него возникла эта проблема, что его здоровье начало ухудшаться. And then he starts talking straight away about himself and what great work he has done for the society. И сразу же после этого он стал говорить о себе. Он стал говорить, как много он работает и какую огромную полезную работу он уже совершал для общества.
And then he keeps talking and talking and talking for next 15 minutes. И на эту тему он, не останавливаясь, говорил в течение минут 15. I asked him, "Can you tell me a little bit about yourself? What is your basic personality like?" Потом следующим моим вопросом была просьба к нему рассказать мне о нем, как о личности. Что он может о себе сказать, что его будет характеризовать как человека. He describes himself as a very friendly person. И он говорит о себе как о очень дружелюбном человеке. And he loves doing work, and especially social work is what his main interest lies in. Следующее, он говорит, что он очень любит работать, и главное направление, где он любит трудиться, то есть это нива такая социальная, трудиться на благо общества. And he is from a very famous political party in Bombay. Он является членом весьма известной влиятельной политической партии в Мумбаи. And he describes his personality as that of a Robin Hood type of personality. И он сам называет себя Робин Гудом, то есть его личность это то, что называется Робин Гуд. The idea, he says, is always standing up for poor and always standing up for people who are really suffering. И для него главный смысл всей его деятельности – это отстаивать права тех, кто несправедливо страдает. He says that he's done so much for the public and the society, but his own family has betrayed him. И он говорит, что он так много сделал для общества, он так много сделал для людей, но при этом члены его собственной семьи его предали. But he says, I have forgiven them. Но, сказал он, я их простил. This is very strange because most of the things he starts talking about himself, he changes topic while talking and just keeps talking and talking and talking. Вообще, что для него было характерно, он там мог поменять тему, то, о чем он говорил, но если он тему менял, он продолжал очень долго говорить на эту новую тему. Then he talks about his constant court battles and how many of his cases are being fought in the court. Следующее, о чем он говорит, что он постоянно в суде с кем-то сражается, что он постоянно с кем-то судится. He says that a lot of his money has been spent on the property issues and his lot of money is stuck in property issues, in courts. Он сказал, что большое количество денег сейчас у него зависло во многих проектах, связанных с недвижимостью. То есть это одно из направлений вот этих судебных тяжб, которые он ведет. He says this is very, very stressful for him. И он говорит, что это для него означает очень большой стресс. He also says that he has always gone out of the way to help people. In fact, when other people's cases are there in court, also he will be there to help them. Следующее, что он говорит о себе, что он всегда готов броситься на помощь ко всем подряд. И даже когда он в суде ведет какую-то тяжбу свою, если он видит, что кому-то может понадобиться его помощь из других людей, кто находится в суде он готов броситься к ним на помощь. He feels that he has always gone out of the way to help people, and this is who he is, he says. И он чувствует, что он говорит о себе, что он человек, который сделает все, что в его силах для того, чтобы помочь людям. Вот он таков. Then he tells a little bit more about himself. Затем он продолжает говорить о самом себе. He says that I cannot tolerate anyone who's suffering or any type of injustice. Говорит, что я не переношу, я не могу выносить, если я вижу, что кто-то страдает, и если я вижу, что человек страдает несправедливо. Я не переношу несправедливость. And he also says that he gets very angry and wild if he sees anything wrong or if anyone contradicts him.
Затем он говорит, что он может разозлиться и даже прийти в бешенство, если что-то не по нему, да, или если кто-то ему начинает перечить. He also says that he cannot tolerate anyone ever pointing fingers at him or anyone pointing fingers at anyone who's suffering a lot. Затем добавляет, что он не может выносить, если кто-то указывает на него пальцем или указывает пальцем на того, кто и так уже страдает. And he says that he will always fight for other people till the end in the courts. И он заявляет, что он готов идти до конца в этих тяжбах, отстаивая интересы людей, которые страдают несправедливо. Then I tried to ask him, what dreams does he get? Следующий мой вопрос. Я спрашиваю, какие у него бывают сны? So he says that he sees dreams that some people are suffering a lot in the dream. Он рассказывает, что в его снах он видит большое количество страдающих людей. And also he get dreams that falling down from very high places. Также во сне он падает с большой высоты. And he always I lost part of what you have he said. doesn't like. So he always, even in the dreams, sees that he goes out of the way to help people. И он добавляет, что даже в своих снах он делает все, что в его силах, ну, из штанов выпрыгивает, для того, чтобы помочь страдающим людям. He doesn't want to take allopathy, and he has tremendous faith in homeopathy. And because I've been treating many ophthalmic cases and many difficult cases in our city here in India, so he was very faithful, and he wanted to take only homeopathy, he says. Он не признает аллопатию, у него глубокая вера в гомеопатию, и поскольку у меня большой опыт ведения и лечения случаев пациентов, у кого есть жалобы, связанные с офтальмологией, с глазами, со зрением, он обратился ко мне, и у него очень сильная вера в мои способности помочь ему. I hope that so this is the case in short. Ну, вкратце, вот весь случай. So I hope that you have all got this case beforehand, or if someone has not got still, I have just told you the main thing in the case. Я надеюсь, что у вас у всех есть вот эта основная информация, краткая информация по этому случаю. Ну и просто маленькая ремарка. Я вам вкратце рассказал, представил весь случай. In homeopathy, we have to go in different areas in the case. Вы все согласитесь со мной, что в гомеопатии мы в разные области направляемся, когда ведем случай. We have to start from the chief complaint. Естественно, мы должны начать с рассмотрения основных жалоб. And then go into different areas like the personality of the person, the dreams, Затем мы the fears. обращаемся к другим областям, личность нашего пациента, сны, которые у него бывают, страхи, которые есть у пациента. And then go into different areas like the dreams, the fears, the childhood, the stressful situation, the crisis situation. И когда мы обращаемся вот к этим разным направлениям, к этим разным областям нашего пациента, к его снам, к его страхам, к каким-то стрессовым ситуациям, которые он перенес в своей жизни, каким-то кризисным периодам его жизни. So let us see some suggestions from some of our friends who have just joined us here. One doctor has suggested Naxwamika. Давайте рассмотрим предложения по препарату от тех, кто сейчас с нами на этой нашей встрече, на этом вебинаре. Один из докторов предложил Naxwamika. Maybe for people who have just joined right now, I will just browse you through the case very quickly once again. Может быть, для тех, кто только что к нам присоединился, немного опоздал, я очень быстро сейчас передам вам суть случая.
So we are talking about a 65-year-old man with retinitis pigmentosa. Мы говорим о пациенте, мужчине 65 лет, который страдает от пигментного ретинита, Who has gradual deterioration in vision and vertigo issues. Основные жалобы – это постепенное стабильное ухудшение зрения, головокружение. And he says that the main effect of the problem on him is that he cannot work. И он говорит, что главное, как повлияло на него вот это болезненное состояние, то, что он не может много работать. And also the fact that he speaks a lot about himself and how much he has helped other people. И еще один интересный важный момент. Он очень много говорит о себе и очень много говорит о том, насколько много и какую большую и значимую работу он проводит для других людей. Also the fact that he is always going out of the way to help people, and he, through the political parties, always stands up for people in help, in need. Следующее, он добавляет, что он готов делать все, что в его силах, для того, чтобы помочь людям, для того, чтобы сделать для них что-то. Он является членом достаточно известной политической партии, и в своей партийной деятельности он тоже готов идти на все для того, чтобы помочь людям. Also about his constant court battles and how much of money of his is stuck there, and he will always go out of the way, even in this situation, to help others. Затем он говорит о том, что он очень много времени проводит в суде, потому что он постоянно с кем-то судится. Он говорит о том, что большое количество его финансовых ресурсов зависли, заморожены в определенных видах собственности, по поводу чего он и судится с разными оппонентами. He cannot tolerate contradiction, and slightest contradiction can affect him, and he can get very, very angry. Он не переносит, когда ему перечат, когда ему возражают. Малейшее возражение вызывает у него злость. He gets dreams that others are suffering, and always that someone is falling from high, and he is going there to help them. В своих снах он тоже видит людей, которым нужна его помощь, которые страдают, и он видит, что люди падают с большой высоты, и он стремится им помочь. And he has tremendous faith in homeopathy even before taking the treatment, and he has a very strong will, and he wants to take only homeopathy. У него огромная вера в гомеопатию, и у него большая сила воли, и он верит, что именно гомеопатия ему поможет. So we have some homeopaths suggesting as remedy. One of the doctors has suggested causticum. A lot of people have suggested causticum. Многие доктора, которые присутствуют у нас на этой встрече, говорят, что это каустикум. Also the remedy spigelia. Спайджиния. Also one more doctor suggested the remedy naja. Кто-то предлагает наю. And one more homeopath has suggested the remedy phosphorus. И есть еще один доктор, который предложил фосфор. Also sulfur. So there are many suggestions. То есть предложений очень много. So how to be sure? How do we be sure which remedy to give the patient? Ну и как нам поступать в таких ситуациях? Как мы можем быть уверены, что именно тот или иной препарат следует назначить пациенту? And it is very interesting that so many people and so many different suggestions. И очень интересно, да, что среди людей, которые сейчас присутствуют в этой беседе, в этой сессии, очень много разных предложений. So what to do? Ну и что делать? So the main thing that I want to share with you today is to find or to be sure and confident. Главная цель нашей сегодняшней встречи – я хочу помочь вам быть уверенным. Нам необходима уверенность в нашем назначении. Это главное, что я хочу сегодня сделать, дать вам. So the different way to analyze is with the help of repertory. И есть, конечно, разные пути, как мы можем анализировать случаи. У нас есть репертуарий.
with the help of keynotes, У нас есть ключи препаратов. with the help of source, Мы, конечно, можем пойти по пути источника. with the idea of kingdoms, Может быть идея королевств препаратов. and also with the idea of miasms. Также мы можем рассматривать случай с точки зрения миазма. To find the exact simillimum. И все это с единственной целью. Мы должны найти точный симилимум. So how to find the remedies which is sure, short, and exact? И как нам найти препарат, который абсолютно точный симилимум? So always, in most cases, which has very, very solid symptoms, И в большинстве случаев, в случаях, где есть очень надежные симптомы, you have to often start with the repertory. вы чаще всего начнете с репертуария. And I would like to show you the way I analyze the case. И я хочу поделиться с вами, как я анализирую случай. So I will just show you my repertory sheet. Я вам просто покажу свою репертуаризацию. So if you see here the repertory sheet very closely, Это моя репертуаризация. you can see the remedy Nicolam metallicum. И вы Coming very видите, strong. что выходит препарат Ником металликум. And what are the rubrics of Nicolam metallicum? И какие рубрики этого препарата мы используем? Anger from contradiction, Гнев от возражения, anger from slightest contradiction, гнев от малейшего возражения, injustice cannot tolerate, не переносит несправедливость, loquacity, болтливость, quarrelsome, always fights with people who are doing wrong things to other people, человек, который постоянно ссорится с теми, кто поступает несправедливо по отношению к другим людям. dreams of falling, Сны о падении с высоты, dreams of protection, сны о защите других людей, dreams of helping, сны о помощи другим людям and dreams of helping other people. и сны о помощи более слабым людям. Предыдущая рубрика, простите, сны о помощи просто, и последние сны о помощи более слабым людям. So I gave the patient Nicolam metallicum 200, 2 times a day for 2 days. Я дал этому пациенту Николу металликум 200 2 раза в день в течение 2 дней. So he follow up with me every month. И фоллоуапы от него, отчеты приходили каждый месяц. And it has almost been now actually 2 years of treatment. И на данный момент практически уже 2 года ведется лечение. And with the help of Nicolam metallicum, И с помощью этого препарата Николом металликум his vision is much stabilized. зрение стабилизировалось, His vertigo has also reduced. головокружения уменьшились, And much, much better state of mind. и как бы ему стало намного лучше в его в мироощущении, в состоянии его. Even his acute state of vertigo was managed with homeopathy, with acute remedies. И даже острое состояние головокружения, с ними мы тоже справлялись с помощью гомеопатии. То есть, Also, he tells me of a very interesting thing in the follow-up. и, знаете, на последующих консультациях он со мной делился очень интересными вещами. That one day he was having food in one of the restaurants in Mumbai. Как-то раз, по его рассказу, он был в ресторане, он там ел, And while getting up from the table, he started feeling vertigo. и когда он сидел за столом, он вдруг почувствовал головокружение. And one man met him in the restaurant and told him
that you are having some issue, you go and meet Dr. Gaurang from this clinic and he will help you. И когда это произошло, он поделился этим с кем-то из знакомых, кто был в этом ресторане, и он сказал, вам нужно обратиться к доктору Горангу, и он вам поможет. Because I've been treating many ophthalmic cases with help of homeopathy in Mumbai. И я в Мумбаи в своей практике лечил большое количество пациентов, у которых были проблемы со зрением, и я лечил их, естественно, гомеопатией. And now, whoever he meets, wherever, in courts and things like that, he gives my visiting card and tells them to come and meet me. И теперь каждый раз, когда он в очередной раз приходит в суд по своим тяжбам, всем, кого он встречает, с кем он знакомится, он передает мою визитную карточку. So, let us together learn the remedy Nicolam metallicum today for next 1 hour. И теперь я предлагаю нам всем очень подробно, глубоко изучить этот препарат Nicolam metallicum. So now we are going to understand step by step the real understanding of Nicolam metallicum. И сейчас мы будем с вами поэтапно, шаг за шагом, пытаться понять и изучить, что из себя представляет препарат Nicolam metallicum. And towards the end of the lecture, for last half an hour, we will take some question answers from all of you, and then I have a surprise to share with you. А затем в конце нашей встречи, естественно, будет время, отведенное на ваши вопросы и мои ответы на них, а вот после этого у меня для вас еще есть сюрприз. So some of you have suggested the remedy causticum, and some of you have suggested the remedy, some more remedy aurum, if I'm not wrong. Если я не ошибаюсь, кто-то из вас предлагал каустикум, кто-то предлагал аурум. So Nicolam metallicum is basically a remedy belonging to mineral kingdom. Сам препарат Nicolam metallicum, он относится к царству минералов. It belongs to the row 4 and column 10 in the periodic table. Если мы возьмем таблицу Менделеева, это 4-й ряд, 10-я колонка. And I also want to give you a little bit of idea as to how to understand the periodic table. И я хочу еще вам свое видение, понимание таблицы Менделеева дать. So you can see here, this is the entire periodic table. Перед вами вся таблица Менделеева. And you can see here the row 1, which has hydrogen and helium. И вы видите здесь первый ряд, где мы видим водород и гелий. The remedies belonging to this row have more to do with conception, which means that their feeling is that do I exist or no? Their ego is not developed. И те препараты, которые относятся к этому первому ряду, это те препараты, у которых главная идея – это идея их возникновения. То есть я вообще существую или нет. Next comes the row 2. Следующий ряд – это второй ряд. And the row 2 here is the lithium line. Это литий. Here the idea is that they are very, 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 very attached to someone and they cannot face the separation. Что характерно для него? Они очень привязаны к кому-то, и они не могут даже подумать о возможном расставании с этим человеком. For example, borax, who's very, very clingy. Например, боракс. Боракс – препарат, который все время стремится прижаться к кому-то. Next we come to row 3. Следующий ряд, третий ряд. Here the idea is lot of wanting for love, care, affection. You can see natrum and magnesium. И препараты, которые относятся к этому ряду, допустим, натрий и магний, это те, которым требуется любовь, которым требуется ласка. Then we come to row 4. Следующий ряд – это 4-й ряд. Here you can see the remedies like ferrum. И здесь вы видите такие препараты, как, например, феррум. Arsenic. Или арсеникум. This row is 4th row of the periodic table. Это 4-й ряд периодической системы. They are very hardworking and very strong. Они очень сильные и они очень трудолюбивые.
and they want to help others very often. И очень часто у них вот это внутреннее желание помочь другим. Here, the main idea is security and insecurity. Для них в фокусе основная идея – это безопасность и уязвимость, отсутствие безопасности. Then we come to the row 5. Следующий, 5-й ряд. In row 5, you can see the remedy like palladium and argentum. Здесь мы видим палладий, например, и аргентум. It has more to do with creativity and appreciation. И здесь акцент смещается на творчество и на получение оценки за это творчество. Then we come to the row 6. Следующий, 6-й ряд. Row 6 has aura metallicum and platina. И здесь есть платина, аурум металликум. Here, the main idea is leadership and responsibility. И здесь главная идея это быть во главе, быть лидером и ответственность. So, in all of this, Nicolum comes in the row 4. И мы видим, что среди всех вот этих элементов периодической системы наш николум металликум, он относится к 4-му ряду. So, now we will try to understand step by step about Nicolum metallicum. И сейчас шаг за шагом, поэтапно мы постараемся понять, что это такое николум металликум. So, Nicolum metallicum has atomic number 28 and atomic weight 58. Атомный номер 28, атомный вес 58. How to study materia medica? Как изучить материю медику? Как изучать материю медику? So, the materia medica shouldn't be only understood by just the keynote symptoms. Мы не должны изучать материю медику только по ключевым симптомам. You have to understand the source. Нам необходимо понять, прежде всего, источник. You have to understand the toxicological. Мы должны понять токсикологию. You have to understand the mythological understanding. Мы должны мифологическое понимание получить или иметь. You have to understand the provings, the repertory. Мы, естественно, должны понимать провинги, результаты провингов и репертуары. Мы должны понимать, к какому царству относится этот препарат. И мы должны иметь представление о миазме. So in this way, step-by-step understanding is required. Вот так, таким образом, поэтапно, шаг за шагом, по всем этим направлениям необходимо изучать материю медику. So, let us now understand step-by-step about this. Давайте теперь поймем вот так, шаг за шагом, поэтапно этот препарат. A little bit about nickel. Несколько слов про никель. Nickel comes from a very old German word, old nick. Как бы само название, само слово никель своим происхождением обязано мифом, немецким мифом и может быть сравнимо с выражением «старый ник». It's a very old terminology for a kind of a old type of copper. Это некая терминология, которая вообще применялась к разным видам меди, к рудам, медисодержащим рудам. Okay. Interestingly, nickel is used in many specific and recognizable industrial and consumer products. И очень интересно то, что никель используется во многих потребительских товарах и вполне понятен нам. Like stainless steel, magnet, coinage, batteries, strings. Монеты, в производстве магнитов используются, ну и так далее. And also special alloys like permalloy, Elinvar, Invar. И также никель используется в производстве различных сплавов, которые используются повсеместно. Biologically, nickel may affect the human health through certain infections. С точки зрения диетологии, никель может повлиять на здоровье человека посредством различных инфекций.
especially nickel-dependent bacteria. Посредством бактерий, которые зависят от никеля. Almost affecting like a prebiotic. И вообще воздействие будет приблизительно такое же, как воздействуют пребиотики. Also, humans may absorb nickel directly from tobacco smoke and skin contact with jewelry. Еще один способ, еще один путь, как никель проникает в организм человека, это от табакокурения и непосредственного контакта с ювелирными украшениями. Also, most of the nickel absorbed every day is removed by kidneys, and that's why kidney and gastrointestinal tract would be very important areas. Как никель выводится из организма? Посредством работы почек и через желудочно-кишечный тракт. Именно поэтому эти области, вот эти системы организма и будут испытывать его воздействие. Also, nickel compounds are classified for human carcinogens and can be risks for cancer. Также никель относится к одним из видов канцерогенов, вернее, как один из элементов, входящих в состав других более сложных элементов, которые могут вызывать канцер, вызывать онкологию. Now let us understand Nicotium metallicum as a remedy. Давайте теперь попробуем понять Nicotium metallicum как препарат. Are you all with me? Are you understanding till now? Say yes on the chat. Скажите, пожалуйста, вы успеваете за мной, за моими мыслями? И если вам не сложно, напишите «да» в чате, напишите «yes». I want it to be more like a discussion. И мне бы, конечно, хотелось, чтобы вот эта наша встреча, она больше проходила как бы в рамках обсуждений, дискуссии, а не лекции. Homeopathic medicine is not only about giving arsenic and calcarea. There are many remedies we have to study. И вообще гомеопатия как наука – это не только назначение арсена или какого-то другого препарата. Мы должны комплексно изучить, понять очень большое количество аспектов. Come join me in learning this different materia medicas together with me. И давайте попробуем изучить теперь этот препарат, и мы будем обращаться к разным материям-медикам. So now let us understand step by step Nicotium in such a way that you will never forget to prescribe Nicotium when it is indicated. И мне очень хочется сейчас показать вас этот препарат так, показать его поэтапно, пошагово так, чтобы вы никогда не пропустили этот препарат, никель, если будет необходимость его назначить. The main symptom of Nicotium, if you want to understand the remedy in Nicotium, is dreams of danger and always wanting to protect others. Основная идея Nicotium metallicum, если вы хотите его не пропустить, это сны об опасности и сны о непреодолимом желании помочь другим. They are the kind of people who are like protectors. Есть такие люди, вот эти люди – это те, кто являются защитниками. They will always go out of the way to stand up for oppressed people and unjust situations. И они сделают все, что в их силах, для того, чтобы защитить тех, кто несправедливо унижен или по отношению к кому совершается какая-то несправедливость. Это не витаминцы. They are people who are very sensitive and very angry. И это люди, которые очень чувствительны, и люди, которые могут быть очень злыми, которых можно легко разозлить. And they are the kind of people who can get angry if there are just people who are bystanders and not helping other people. Никель – это те люди, которые могут впасть в гнев только из-за того, что они видят, что кто-то из окружающих не приходит на помощь тому, кто в этой помощи нуждается. Can get very angry when not understood. Они могут сильно гневаться, если их не понимают. There is also a very strong sensitivity about religious songs and religious music.
Также они обладают очень высокой чувствительностью по отношению к религиозной музыке, к религиозным песнопениям. There is a strong feeling of betrayal and ditched feeling within them. И есть очень сильное ощущение, что их отбрасывают, что их бросают. At a deeper level, they always feel betrayed and ditched. То есть им все время кажется, что они жертвы предательства. They also are very, very sexual, so they often get dreams of amorous dreams of sex with two different kind of people. Также у них очень высокая либидо, и в своих снах они часто вступают в половой контакт, у них интимная связь одновременно с двумя людьми, с двумя женщинами. Also, a lot of dreams of wild animals and dreams of alligators, typically being pursued by alligators. Также в снах очень много снов о животных, о диких животных, в особенности сны об аллигаторах, которые их преследуют. They can often get dreams of a lot of arguments and fights. Также во сне они могут с кем-то ссориться, прям по-настоящему ссориться, кричать друг на друга. They are very argumentative by nature because they will always, wherever they see anything wrong, they will stand up and fight. И вообще они по сути своей все время готовы вступить в какой-то спор, потому что если им кажется, что что-то не так, что что-то несправедливо, они всегда готовы бороться за справедливость. In the provings of Nicolam, one of the dreams that the prover gave was dreams of arresting a very deceitful car driver. И в одном из провингов один из испытателей видел сон, в котором арестовывали копа, cab meaning a cab driver. Yes, and Когда арестовывали водителя такси, который обманывал. they cannot take the idea of someone deceiving them or being unjust to them or cheating them. Они не могут и никогда не могут смириться, и никогда не смирятся с тем, что кто-то их обманывает. Dreams at injustice done to his mother, he gets very, very angry. Очень часто сны о том, что они впадают в бешенство из-за того, что какая-то несправедливость была совершена по отношению к их матери. Are you understanding the step by step I am building the themes of Nicolam? This is the way you have to understand Materia Medica, my dear friends. Вот именно так, шаг за шагом, поэтапно, вот так глубоко вы должны изучать материю медику. If you learn like this step by step, then you will become a master of homeopathy. И если вы и будете изучать материю медику, препараты вот так, поэтапно, шаг за шагом, вы станете настоящими мастерами гомеопатии. This is a very important dream which came in the proving that injustice done to his mother, he gets very angry. И вот этот сон, который был у одного из прулеров во время испытания препарата, этот сон очень важен. Сон, когда какая-то несправедливость совершается по отношению к его матери. You can understand the strong perception of this feeling of being injustice done to all mothers across. И сразу же это проецируется на неприятие несправедливости по отношению ко всем матерям на свете. Dreams of bordering premises with thorny trees. Затем сны о том, что какая-то территория ограничена забором из колючек, растений с колючками. Dreams of children being requested to help unescorted. Сны о детях, которые очутились где-то без сопровождения и которым нужна помощь. This is a very interesting dream because the kind of people that Nicolam are, they are very sensitive to the idea of all the wrongs which is happening all across the world. И этот сон очень важен для Николама, потому что они как бы чувствуют, они ощущают все несправедливости, происходящие в этом мире.
For example, they will get affected by what is happening in Iraq. They will be affected by what is happening in Palestine. They'll be affected by all different political geosystem. They will get very, very, very angry about it. И что бы ни происходило в этом мире, что бы ни происходило в Ираке, Сирии и так далее, они это будут чувствовать, они это будут чувствовать на себе, на них это влияет, потому что все то плохое, все то несправедливое, что происходит, сказывается на них. While Causticum is very, very anxious and very, very sympathetic, Nicolum is not anxious. И если сравнить никель с каустикум, каустикум очень тревожный, и он очень сочувствующий, никель не тревожный. While Causticum has the idea of sympatheticness, Nicolum doesn't have the idea of sympatheticness. И если каустикум, он сочувствующий, у никеля этого нет. Nicolum is more disputative. Is a person who will go out there and fight on himself. То есть никель – это не тот, кто будет сидеть и сочувствовать, и переживать за кого-то. Нет, он встанет и пойдет и начнет сражаться сам. While Nicolum actually comes more closer to Ferrum Metallicum. То есть никель скорее ближе к феррометаллику. While Ferrum always feels he's right, always on the right. Но феррум всегда чувствует, что он прав. Ferrum has a very, very strong ego. У феррума очень большое эго. The other very interesting thing about Nicolum is they will often get dreams of children who are suffering from different areas. Что еще интересно про никель, у них очень часто сны о детях, которые страдают. Причем вот эти страдания, они могут быть по разным причинам. Dreams of children rescuing abandoned. Сны о том, что они спасают брошенных детей. This whole idea of rescuing abandoned children is a very important theme of Nicolum. А для никеля очень важна вот эта идея спасать брошенных детей. You will find Nicolum in a very important NGO groups. You will find them in United Nations. You will find these people there. И вы обязательно встретите этих пациентов, эти личности никеля в таких организациях, как, например, ООН, те, кто помогают людям. But Nicolum is not doing this for their own ego. Но никель это не делает для себя. Здесь никель не делает это для своего эго. Nicolum is not Aurum, who is the leader. И никель не Аурум, который является лидером. Аурум является лидером. But Nicolum is that street fighter who will be there fighting at the ground level. А никель это тот, кто выходит на улицы и сражается на улице с теми, кто несправедлив по отношению к окружающим. I hope you are getting step by step the whole theme, the whole pattern of Nicolum. Мне очень хочется верить, что мне удается вам вот так поэтапно, пошагово передать вот эту идею, суть никеля. You will fall in love with the beauty of homeopathy and materia medica. И я уверена, что вы просто полюбите, влюбитесь вот в эту красоту материи медика и гомеопатии, естественно. This is the way, step by step, I have learned materia medica from all the grandmasters of homeopathy from India. И именно так я и сам изучал гомеопатию от самых больших мастеров гомеопатии Индии. Вот так, шаг за шагом. And I want to share this treasure with all of you. И мне очень хочется, я готов поделиться вот именно этой стратегией, как изучать препараты с вами. Another very important dream is dreams of being foreigner in danger from violent person. Еще сны, еще один вид снов, который тоже очень важен, что он иностранец, и он в опасности, на него нападают какие-то чужие люди. Dreams of helping weaker people. Сны о том, что он помогает более слабым. Cannot tolerate injustice at all. Injustice boils their blood.
А, ни в какой степени не могут переносить несправедливость. The feeling is often as if being kicked in the abdomen. The provers got the dreams of being kicked in the abdomen. Очень часто у Никеля ощущение, как будто их ударили в живот. И у проверов были сны, что их бьют в живот. A very important theme of Nicolam is that of policemen. Еще очень важная тема для Никеля – это тема полицейского. The feeling of right and wrong, the values, the morals, is very strong in Nicolam. И вообще вот эта идея, что есть правильно, что есть неправильно, белого и черного, она очень важна для Никеля. One of the dreams that the prover got was that dreams of being lost but guided by policemen. И один из снов, который был у одного из проверов, это идея того, что человек во сне потерялся в совершенно незнакомом месте, и ему помогали полицейские. They almost perceive themselves as at a role of a policeman without actually being in the police. И очень часто они ощущают себя полицейскими, хотя на самом деле полицейскими не являются. So beautiful, the understanding at deeper patterns of homeopathy. В этом такая прелесть познания, да, и изучения вот этих глубоких слоев гомеопатии. Are you all with me? Are you awake? If you are awake, please write a yes, so I know that all of you are still there. Пожалуйста, если вы еще со мной, если вы еще не задремали, напишите в чате «да», «yes». Is it going interesting for you or is it very, very boring? Let me know. И я искренне хочу знать, вам это полезно, вам это интересно или, может быть, это скучно? Okay, some people are saying yes, so some of them are awake. Ну, поскольку кто-то все-таки написал слово «да», то очень хорошо, что кто-то еще с нами, кто-то еще не задремал. Dreams of falling, and especially motorcycle or any kind of vehicle falling. Сны о том, что падает с какого-то вида транспорта, чаще всего с мотоцикла. Dreams of monk lecturing in a religious place. Сны о том, как монах или какой-то священник проповедует в сакральном религиозном месте. The feeling of being very, very attracted to the monks and the religious place. И вообще сны о том, что существует такое сильное притяжение к религиозным местам, к монахам. Another very important theme is offering help to people, especially to women. So one of the theme is dreams offering his seat to a woman. Еще один интересный аспект для Никеля важный – это помощь более слабым. И во сне они часто видят себя уступающим место женщине. Dreams of performance. Сны о том, что он выступает. Dreams of police. This is very strong, and you can see the Nicolam here. И сны о полицейских. Посмотрите, в какой высокой степени здесь, какой сильный здесь Никель. Dreams of police, and she must tell that her brother killed her. Сны о том, что встреча с полицией, и она, или пациент Никель должен сказать, что ее брат убил ее сестру. Here the main feeling is that of deep guilt. И вот это основная идея здесь, идея вины. The very important aspect about Nicolam. Еще один очень важный аспект Никеля. Came up in the proving of Nicolam. Это один из ключевых симптомов, которые вы видели в провингах Никеля. Was that the prover got the dream that he saw that his brother has killed his sister, and someone has to tell the police.
У одного из проверов был такой сон. Во сне он видел, что ему приснилось, что его брат убил их сестру, и кто-то должен сообщить об этом полиции. But if he tells the police, then his brother will go to jail. Но если он сам проинформирует полицию, то тогда его брата заберут, и он будет сидеть в тюрьме. But if he doesn't tell, it will be wrong. Но если он не проинформирует об этом власти, то это неправильно. So there's a strong feeling of guilt and a strong feeling of repentance at a deeper level. И в глубине здесь все время присутствует вот это очень сильное чувство вины. Сильное чувство вины и раскаяния. Also, dreams of political procession. Также во сне видят участие свое в политических каких-то мероприятиях, манифестациях. Feeling very, very angry about certain political parties doing wrong for the minorities. Чувство того, что представители неких политических партий очень несправедливо поступают по отношению к каким-то меньшинствам. Constant feeling of protecting others, especially the minorities or people who are suffering. И постоянное чувство необходимости защищать тех, кого унижают и обижают, в особенности какие-то меньшинства. Dreams of protecting a young boy who fell overboard. Сны, в которых он пытается защитить, спасти маленького мальчика, который падает за борт, ребенка, который падает за борт. I'm going at a very deeper level and making you go through all the proving symptoms. This is the real homeopathy. Вот это и есть реальная гомеопатия, настоящая гомеопатия, когда очень медленно, шаг за шагом, мы смотрим все симптомы, которые проявились во время провингов. And if you can learn this real in-depth study of Materia Medica, И если вам удастся постичь вот такую глубокую внутреннюю материю медика, your clinical knowledge of homeopathy and your results will go to the next level. ваш клинический опыт, ваши клинические знания гомеопатии и, естественно, результаты вашей работы, они перейдут на более высокий уровень, на новый уровень. For last 10 years in my life, I have not looked left or right, but just spent all my time learning and growing in homeopathy. Вообще, в течение последних 10 лет моей жизни, то есть я ни разу голову не повернула ни направо, ни налево. Я все время занималась изучением, вот этим глубоким изучением гомеопатии. Genius needs a lot of sacrifice. Для того, чтобы как бы целиком реализоваться в своих способностях, здесь приходится многим жертвовать. Гениальность требует жертв. And if you can sacrifice, devote, dedicate, you can go to the next level. И если вы в состоянии чем-то пожертвовать, если вы в состоянии устремить все силы своей души, все свои усилия к чему-то, то тогда вам удастся перейти на порядок выше. Dreams of protective feeling towards foreign women. Сны о чувстве желания защитить женщин-иностранок, какую-то женщину-иностранку. Dreams of constant feeling that they have not done good enough. Dreams of reproaching himself for not studying for the exams. Сны о том, что он себя все время упрекает в том, что недостаточно занимался. Excuse me, недостаточно что-то сделал для того, чтобы подготовиться к экзамену. Especially feeling of dreams riding up narrow flooded rivers. Особенно сны о том, что он плывет по очень узкой, с сильным течением, с большим уровнем, с высоким уровнем воды реке. Feeling of people in danger and wanting to help them. Ощущение того, что люди находятся в опасности и желание помочь им. Dreams of all those rural houses where there is no support
no help available. Сны о каких-то сельских домишках с ощущением того, что нет ни от кого никакой поддержки, помочь некому. One of the main themes that came up in the proving of Nicolam was dreams of striking two men who passed an obscene comment. И еще одна тема, которая присутствовала в снах у Пруверов, это пощечина двум мужчинам, которые высказались непристойно. They are very sensitive to the idea of obscenity and to the idea of someone doing very obscene things to women. И они, Никель, очень чувствителен к самой идее, к самому понятию непристойных выражений и непристойных поступков, особенно по отношению к женщинам. Constant feeling and dreams of slipping back in water on attempting to go up. Постоянные сны о том, что он все время соскальзывает обратно в воду и о попытках выбраться оттуда. Dreams of terrorists open fire in cinema hall. Сны о террористах, об открытом огнестрельном огне в кинотеатрах. The feeling that whatever the terrorists are doing is absolutely wrong, and the feeling of boiling blood inside them. И ощущение того, что сны и чувство о том, как несправедливо, как гнусно поступают террористы, что у них кровь вскипает в жилах, у Никеля кровь вскипает в жилах от этого. Dreams of teacher being sarcastic. В снах у Никеля учитель очень часто бывает, обращается к нему с сарказмом. Dreams of urging to pass stools. Сны о том, что есть позыв на стул, на дефекацию. And feeling that physical exertion is desiring but very difficult also. Еще ощущение того, что какие-то физические упражнения, они желательные, но на это нет сил. Very irritable about time being wasted. Сильное раздражение по поводу впустую потраченного времени. The strongest theme is of desire to protect. И самая центральная, такая самая основная, главная тема у Никеля – желание защитить. The feeling very strong of tranquility, especially followed by irritability. Очень сильное ощущение, сильное чувство некого покоя, за которым следует раздражение. So much of anger within. When you ask the patients, what do you feel in anger? They'll say, I feel like wringing the neck. И если спросить пациента, когда вот он в ярости, что ему хочется сделать, он говорит, мне тут желание просто задушить, свернуть шею. Nicolam patient will often tell you, I feel like wringing the neck. И очень часто пациент Никель скажет, мне просто хочется шею свернуть. And they also have an absolute aversion towards household duties. У них абсолютное отвращение к каким-то обязанностям по дому, к домашней работе. They cannot tolerate contradiction at all. Они не переносят ни малейшего возражения. And they can sometimes also be very malicious and vindictive. И они иногда могут быть весьма злобными и мстительными. Nicolam are known to be people who are very, very talkative. Никели – это те, кто весьма болтливы. One of the commonest symptoms of Nicolam would be dreams of teeth falling. This is something that you will see in many patients of Nicolam, that teeth are falling, like thuja, like kali nitricum. Как и туля, как нитрикум, для никеля характерно сны о том, что они падают куда-то в какой-то ров, какую-то пропасть. Dreams of falling from high place. Сны о том, что они падают с высоты. I told you about this. And a very, very strong feeling of attack and defense.
И очень сильное чувство, сильное ощущение нападения и защиты, и обороны, нападения и обороны. There is also a strong ego, but it is the feeling that others are very stupid and thick people. И есть свое эго, ощущение, что очень часто окружающие очень толстокожие и ничего не понимают. There is a strong sense of duty, very strong. Очень, очень, очень сильное чувство долга. And also the feeling that they are doing something very, very noble and they are very happy about it. И у них, у Никеля совершенно очевидно, видно их высокомерие по поводу того, что они выполняют некую благородную миссию, что они очень много делают для окружающих. Sometimes they can be also having to suppress their emotion, which can affect their health. Иногда они вынуждены подавлять свои эмоции, это может повлиять негативно на их здоровье. Someone asked me, what are the physical symptoms of Nicolam? Как-то меня спросили, а физические симптомы никеля какие? Nicolam can get, and especially Nicolam children can get very, very bad type of cough. Пациенты никель, особенно дети никель, очень часто сильно кашляют, такой плохой кашель. They have a periodic, clock-like periodical cough. Такой периодический кашель, который возвращается. Where the child has to be carried or kind of held up, or else there is a lot of dyspnea. И очень часто ребенка нужно держать, поддерживать, так чтобы голова у него была повыше. Are you all with me? Вы со мной? Nicolam is also a very important remedy according to Phatak Materia Medica for periodical sick headaches. Что еще характерно для никеля, по материи медика Фатака, он страдает от периодических нервных головных болей. They have typical headache like that of Nakswamika. У них совершенно характерная головная боль, похожая на головную боль Нуксвамика. Where the literary persons debilitated with constipation and weak digestion. И следующий сопутствующий симптом это слабое пищеварение, они страдают от запоров. They are also people who get very violent hiccough with thirst. Это также пациенты, которые могут очень сильно долго икать от жажды. And also, they are people who get lot of headaches. И вообще никели – это те, у кого очень часто бывают головные боли. And when they get the headache, they have to put their arms on their thighs. И если у них головная боль, они должны руки ладонями положить к себе на бедра. Or they have to hold their head with their hand like this during the Или headache. вот так они должны держать голову обеими руками, если у них болит голова. All symptoms are very, very periodical in Nicolam. И все эти симптомы, они периодически повторяются. I want to tell you a very important symptom of Nicolam. Я хочу вам показать еще один очень важный симптом никеля. And the symptom is there is a strong empty feeling in the epigastrium without a desire for food. This is very peculiar. Очень индивидуально, очень характерно для никеля то, что у них ощущение пустоты в эпигастрии без желания еды. Also, Nicolam are milk intolerant or lactose intolerant. Очень часто никель не переносит лактозу, не переносит молоко. They also have acute gastralgia with pain going to shoulder. И очень для них характерна острая гастралгия с болью, которая радиирует в плечи. They also get a lot of skin eruptions around the neck. У них очень часто бывают кожные высыпания, особенно в области шеи. Also, a very important remedy for profuse leukorrhea after urinating. И еще никель – это очень важный препарат при обильной лейкории, особенно который возникает после мочеиспускания.
Also, in today's time, it is very important remedy for nasal sneezing and catarrh with swelling at the tip of the nose. В наши дни очень важный препарат для катаральных явлений, для чиханий, когда происходит отек кончика носа. Along with this cold and cough, they get especially pain around the temples and vertex. И со всеми вот этими симптомами, которые возникают от таких назальных катаральных явлений, они испытывают головную боль и локализация головной боли в висках или в макушке. And finally, I want to tell you a little bit about what are the things that Nicolam likes to eat or the food generalities. Ну и теперь я хотела бы поделиться с вами информацией вообще, что любит Никель поесть, какие предпочтения, there is a- желания в еде. There is a strong desire for asparagus in Nicolam. У него очень сильное желание аспарагуса, And also спаржа. they have chocolate craving. У них невероятное желание шоколада, Also desire for mustard. желание горчицы. And also they are lactose intolerant, as I told you before. И, как я уже сказала, они не переносят лактозу. They have a special desire for vegetables. Очень сильное желание овощей. So interesting, isn't it? The idea of Nicolam. Очень интересно. Вот сам. And there are different salts of Nicolam. Sorry, I missed you. There are different salts of Nicolam. Есть разные соли никеля. Nicolam metallicum, Есть никель металликум, Nicolam oxidatum, никель оксидатум, Nicolam silicatum, никель силикатум, and Nicolam sulfuricum. никель сульфурикум. And Nicolam sulfuricum is also a very important remedy, И никель сульфурикум также является очень важным препаратом. especially it is important for climacteric or menopausal disorders in Особенно women. это препарат значимый при проблемах во время климакса или каких-то нарушениях, связанных с менструацией. The main symptom is heat flushes followed by sweat on parts touching each other. И главный симптом – это приливы жара, после которых возникает сильное потение в тех областях тела, которыми человек касается кого-то еще. Along with dull pain in the ovaries with sensation as if menses will appear. Это сопровождается тупыми ноющими болями в области яичников, с таким ощущением, что вот-вот должна прийти менструация. So beautiful, isn't it? The materia medica of Nicolam. Я считаю, что материя медика никеля, она просто восхитительна. And not just Nicolam, the entire homeopathic materia medica has to be learned step by step. И, как и вся другая материя медика других препаратов, в отношении никеля, я повторюсь, все должно изучаться поэтапно, шаг за шагом. And that is why I'm very, very excited to share with all of you, my Russian friends and all friends across, И именно поэтому я вот с такой готовностью, с такой радостью спешу поделиться этим с вами, мои новые российские друзья, равно как со всеми гомеопатами во всем мире. that materia medica series is now coming to the Russian-speaking countries. Я очень рад, что вот эта информация теперь доступна и странам, где люди говорят на русском языке. So I want to share with you a very special announcement that we are starting the materia medica series for all you friends there. И я сейчас хочу поделиться с вами этой информацией. Мы начинаем целую серию таких встреч, которые будут специально показаны, специально транслироваться для вас, для русскоязычных гомеопатов. The way you learned today, like that, we are going to have 10 sessions where I will be teaching you a new remedy in a very different dimension every time. И мы планируем целую серию из 10 встреч
И на каждой из наших встреч я буду вам показывать новый препарат и буду показывать его с разных углов зрения, с разных ракурсов. Step by step, understanding the materia medica, the remedy, the provings, the kingdom, И the так, miasm. как мы это делали сейчас, то есть мы это будем делать поэтапно, шаг за шагом, и мы будем смотреть, к какому царству относится препарат, какие миазмы, какие реперттории. Understanding the Проверки. kingdom, understanding all the source in deepest level. То есть мы должны будем понимать все царство, к которому относится, пытаться понять все царство, к которому относится этот препарат, источник, откуда он взялся. We will be having 10 sessions, У нас будет 10 встреч, and every Saturday we will be having one session on materia medica. и каждую субботу мы будем встречаться для того, чтобы изучить материю медика какого-то препарата. And we will be sending you the case beforehand for you to solve, and then we will be teaching the materia medica in depth with all deepest understanding. И мы, как в этот раз, обязательно обеспечим вас самим случаем, мы разошлем вам эти случаи заранее, чтобы вы могли их изучить, прийти своими соображениями. А после этого, во время нашей встречи, мы будем глубоко, поэтапно, шаг за шагом изучать препарат. And all our participants who will be attending the 10 session, they will get a ebook and a e-certificate from us, as you are participants of this very, very special course of 10 new remedies understanding. И те из вас, кто будет на всех этих 10 встречах, получат в конце электронную книгу от нас и электронный сертификат о том, что вы действительно проучились на всех этих встречах. Each seminar will be of 2-hour seminar with the last half an hour for question and answers. И каждый из этих 10 семинаров, это будет 2-часовой семинар, в котором последние полчаса будут отведены на ваши вопросы и наши ответы. And also for people who miss the lecture, they will be given, you will be given a link to see the recording a little later. Если получится так, что кто-то физически не сможет каждый раз присутствовать на встрече, вы будете получать ссылку на записанную сессию. The charges of which will be 4,500 rupees if you pay before 15th of Jan. Если вы оплатите до 15 января, оплата будет равняться 4500 индийским рупиям. Sorry, Indian rupees, right? Yes, Indian 4,500. rupees, yes. 4500 индийских рупий. И, простите, я должна была уточнить. And after 15th of Jan, when you pay, it will be 6,000 rupees. So you should pay the early bird price. После 15 января стоимость будет 6000 рупий. This is a very, very special thing we are trying to do, where very, very high quality of education we want to bring to all of you so that you can learn and И evolve. этот курс, он очень-очень особенный, потому что мы хотим донести до вас информацию очень высокого качества. So I'm looking forward to see a lot of your emails. You can see the email ID here below. Вы видите в конце, я надеюсь, вам видно, вы видите email, и You я can see- рассчитываю на то, что вы будете писать, что вы будете отправлять ваши письма. You can see Utsav, UTSAVKATRIYA009 Вы видите адрес электронной почты. or you can also email my colleague Anton Moshlov, MOHALOV 1977 Или же вы можете по далее указанному адресу электронной почты связываться, писать моему коллеге Антону Маслову. Once you pay, then you will be given the bank details where you can do the bank account payments. И когда вы захотите оплатить, вы получите
банковские реквизиты, чтобы вы могли провести этот платеж. And it will be starting in the last week of January, from 23rd Jan on Saturday. И мы начнем этот курс с последней недели января, с 23 января. We are very, very excited to bring this very, very special series to all of you. И мы чувствуем большой энтузиазм по поводу этого. Мы считаем, что это будет целая серия, целый ряд сессий, очень полезных и нужных вам. Understanding 10 remedies in a very, very deepest way in your own language is what we want to do for you. Что мы, собственно говоря, хотим сделать? Мы хотим донести до вас самые глубокие, самые важные, детальные знания материи медики 10 препаратов на вашем родном языке. This could be the beginning of very, very deep understanding and mentoring for all homeopaths. И Together. это может послужить началом очень глубокого изучения, более глубокой учебы, более широкой учебы для многих гомеопатов. And you already know of both the books which I have already written, Decoding Mental Rubrics and Materia Вы Medica знаете, Sarcoidosis. есть целый ряд книг, которые я написал. Одна из них перед вами на экране – расшифровка ментальных рубрик, психических рубрик. You can read a lot about a lot of my work on the website www.drgauranggaikwad.com. И на сайте, который вы сейчас видите на экране, вы можете более подробно прочитать о всех моих работах. You can email me whatever you learned today about Nicolam. Перед вами моя электронная почта, и вы всегда можете мне написать. Мне очень интересно, что вы действительно для себя узнали сегодня об этом препарате никеля. This is my email ID, gaurang@gmail.com. Это моя электронный адрес моей электронной почты. And once again, I invite you from open heart from India to come and let us learn and evolve and study together the Materia Medica Alive. И от всего сердца, абсолютно искренне, находясь вот здесь, в Индии, в Мумбаи, я приглашаю вас к совместному, глубокому, основательному изучению материи медика. And maybe this is a good time, Anton and Tatiana, to take maybe 3 or 4 questions that maybe you can choose and we can answer before we call it a day. И мне кажется, что сейчас как раз тот самый момент, когда Антон и Татьяна могут выбрать 3-4 вопроса, на которые я успею ответить. Should I go now to YouTube or I see it? Anton will tell us the question. Okay. Доктор Горанг, расскажите побольше про дифференциацию никеля с препаратами 4-го ряда, с ферумом, с какими-нибудь другими препаратами. So, Dr. Gorang, could you be so kind as to go into more detail, differentiating nickelum from other remedies belonging to the 4th row? Sure. Да, конечно. So all of you can see this is the 4th row of the periodic table. Вы все можете видеть перед собой 4-й ряд периодической системы. And you can see this is the 4th row of the periodic table. Это 4-й ряд периодической системы. And it starts from... У нас что-то с экрана, мы не видим сейчас презентацию. So they cannot see the presentation now? You can see the periodic table? No. You can't? Now yes. Антон, сейчас видно? Can you see now? Да, сейчас все хорошо. It's okay now. It's okay now. Okay. So you can see it starts from K, that is Kali, to Br, that is Bromium. Вы видите, что начинается она с K, это калий, и заканчивается Br, это бром.
one of the doctors have asked, what is the theme of next seminars? The theme of the next seminar is that every session we will be teaching you the new remedy. It will be very, very interesting remedies. Every week you will learn a new remedy. That is the whole theme. Я получила вопрос, кто-то из авторов спрашивает, какова будет тема следующего семинара, и я вам ответственно заявляю, каждый раз это будет очень интересный препарат. На каждой нашей встрече мы будем изучать один новый препарат. And the exciting thing is that we will be sending you a case beforehand, which you will have to solve, and then we will be teaching the remedy that comes up from there. И я считаю, что вам будет тоже очень интересно, потому что случаи, которые я показываю в начале и буду показывать в начале, каждый из вас будет получать заранее. И вы сможете подумать, проанализировать этот случай, попробовать его решить. А уже потом я вам покажу свое решение, и мы будем анализировать препарат. So we can see now we are discussing the fourth row of the periodic table. Возвращаясь к вопросу, мы сейчас обсуждаем препараты четвертого ряда периодической системы. The main theme of fourth row of the periodic table is that of insecurity. Основная тема препаратов четвертого ряда – это тема уязвимости, отсутствия безопасности, Where everything is related to their anxiety about their health. и здесь все связано с их тревогой по поводу их здоровья, Anxiety about their financial security. беспокойство по поводу их финансового состояния, финансовой надежности, безопасности, Anxiety about what will happen about their name and their reputation in the society. беспокойство по поводу их имени в обществе, их репутации в обществе. Everything will be related to what if he does something wrong and someone will actually point out his mistakes. И все будет связано с тем, а что если он поступит как-то некрасиво или неправильно, и кто-то это увидит и заметит, а что будет с этим? The main theme about Cali is the feeling of extreme anxiety without the security of their family. У Кали основная тема – это сильная тревога по поводу безопасности, надежности положения членов его семьи. They are so insecure that they can't even imagine their life without their family. Немного уточню. Кали чувствует себя незащищенным, если он живет не со своей семьей, не с родителями. И он даже представить себе не может, как он будет существовать без своей семьи. Then we come to the Calcarea. Следующий, Калькарея. In Calcarea, the security has just developed and they have just started feeling secure. У Калькареи чувство вот этой защищенности, безопасности, оно уже развито. Они начинают чувствовать себя в безопасности, защищенными. But the problem is that slightest crisis situation and they feel deeply insecure. Но проблема в том, что малейший кризис, малейший стресс, и они теряют это ощущение безопасности. Then we come to the remedy, which is a little lesser known remedy called as Scandium. Следующий препарат, он менее изученный препарат Скандиум. The main theme of Scandium is that of confusion. И основная тема для Скандиума – это путаница. And they are not able to take a decision about should they do this or should they do that. Они вообще не в состоянии практически принять решение, следует им это делать или нет. Interestingly, they are just below alumina. Интересно то, что они прямо под алюминой находятся. Next, we come to the remedy titanium. Следующий титаниум. Titanium is also a very important remedy for impotency. Очень важный препарат при импотенции. And the main theme of titanium is И основная тема титаниума that they want to go ahead, they take one step ahead and they take two steps behind. это то, что они делают один шаг вперед, а затем два шага назад. They are incapable of doing anything on their own. И они не в состоянии сделать что-то самостоятельно. The next remedy is vanadium. Следующий ванадий. This is a very important remedy and use it a lot in many liver-related, fatty liver-related pathologies.
И это важный препарат, и я часто его назначаю в ситуациях, где проблемы связаны с работой печени. Vanadium often postpones his work a lot. Надей очень часто откладывает свою работу, он откладывает то, что ему нужно сейчас делать. Next, we come to the remedy chromium. Следующий хром. Chromium, the main state of chromium is they are very, very hardworking and they are very, very, very enthusiastic about whatever they do. Что для них характерно, они очень любят работать, и они с большим энтузиазмом берутся за какое-то дело. Next, we come to the remedy manganese. Следующий магний. And Ой, especially не manganum. магний, марганец, простите. And we talk about manganum aceticum. И мы говорим о марганце ацетикум, о кислоте. The main theme of manganum is that of feeling of embittered feeling within them. The feeling of... Embittered, a lot of bitter feeling within them. Что для него характерно для марганца? Очень много таких горьких чувств внутри накоплено, много горечи. Next, we come to the remedy ferrum. Следующий препарат феррум. Ferrum feels he's always always right. Феррум считает, что он всегда прав. Он всегда абсолютно прав. Ferrum is a story of a very strict father in the family who everyone should listen to. Скорее всего, очень часто в семье у феррума очень строгий отец, которого все должны обязательно слушать. Next, we come to the remedy cobaltum. Следующий кобальт. The main theme of cobaltum is that they have done something wrong and people know about it. Основная тема кобальта. Они чувствуют, что они что-то где-то накосячили, поступили неправильно, и люди об этом знают. It is also a very important remedy for backache with sexual issues. И это важный препарат для болей в пояснице, болей в спине, с проблемами, связанными с половой сферой. Nicolum is next, and I already spoke in detail today about Nicolum. The main theme is that Следующий препарат никель, и я сегодня достаточно говорила о нем. the main theme is that about almost a feeling of protection and the feeling of policeman. Основное про никель – это желание защищать и вот эта тема полицейского. The next we come to the remedy cuprum. Следующий купрум. The main theme about cuprum is that, купрум, yes, that's... the main theme of cuprum is that of spasms. Основная тема купрум – это спазмы. They are very, very anxious people, and their anxiety comes in periodics. Они очень тревожные люди, и их тревога, она периодически повторяется. Next, we come to the remedy zincum. Следующий цинк. The main feeling in zincum is constant feeling something bad will happen. Основная тема цинка – постоянное чувство, что вот-вот произойдет что-то плохое. So there is a lot of restlessness and anxiety. Поэтому у него очень много беспокойства и тревоги. Next, we come to the remedy gallium. Следующий галлиум. In gallium, the main feeling is that they are very, very anxious about their health. У галлиум очень тревожен по поводу своего здоровья. Even without their health getting affected, they are very anxious that something bad will happen. И если нет проблем со здоровьем, то они беспокойны из-за того, что считают, что вот-вот произойдет что-то плохое. Next, we come to the remedy germanium. Следующий германий. Germanium also proving has been done by Jeremy Sher. Пролинги германиум проводил Джермеше. There are symptoms like baraita, shyness, and emotional like pulsatilla. Эмоционально очень похож на пульсатилу. Они очень робкие, они очень скромные, очень стыдливые. Then we come to the remedy arsenic album. Следующий арсеникум альбум. The main feeling of arsenic album is delusion thieves in the house. Основное про арсен – это делюзия, что в доме воры. The feeling is that
as if the money in the house itself is at stake. И такое ощущение, что все деньги, которые находятся в доме, они на кону. And they cannot trust anyone because they feel that anyone will take away their security. И они никому не доверяют, потому что они считают, что кто-нибудь лишит их вот этого ощущения безопасности, прочности. Then we come to the remedy selenium. Следующий селен. The main theme of selenium is that they have given up work and they want to just retire. Основная тема селениума, что они бросили работу, и единственное желание – это уйти на покой, уйти на пенсию. They feel now they are incapable of working. Они чувствуют, что больше не способны продолжать работать. Next is the remedy bromium. Следующий препарат бром. Bromium has a theme of strong guilt. У брома тема, основная его тема – сильное чувство вины. And they have a rubric delusion looks above the shoulder. И есть рубрика «Делюзия», что он постоянно смотрит себе через плечо. They constantly feel Оглядывается назад, потому что есть у него вот это постоянное чувство. they have done something wrong. У них постоянное чувство, что они что-то не так сделали. So this is all the remedies of fourth row of the periodic table. I hope I'm able to answer this in a very rapid way, Anton. Как бы вот они, все препараты четвертого ряда, и я надеюсь, что мне удалось очень быстро ответить на ваш вопрос, показать основное по всем препаратам. Спасибо большое. Многие участники в чате задают вопрос, какие будут препараты рассматриваться в курсе So thank you материала. very much for the answer. So many people in the chat are wondering what remedies exactly will be discussed or will be studied during these 10 sessions course. They will be very different remedies from animal, plant, and mineral kingdom. All the remedies are already prepared. Это будут очень разные препараты. Эти будут препараты, которые относятся к царству животных, растений и минералов. And the remedies which will be studied will be the cases will be given beforehand, and you will have to solve the case, and then that remedy will be taught. И вы заранее будете получать случаи, и вам надо будет решить случай, назначить препарат, и после этого тогда уже этот препарат будет изучен. Yeah. But if you wish, if the participants wish, we can even give the list of the remedy beforehand, Anton. Но как бы тогда не будет вот этой интриги, да, то есть у вас будут уже готовые ответы, но если вы настаиваете, если вы хотите, пожалуйста, мы можем дать вам список препаратов. Yeah. Список препаратов, которые мы вместе будем изучать. Вопрос, к какому миазму относится никель? So, what miasm nickel is? Nickelum is mainly particular miasm is not given, but generally it is psychosyphilitic miasm. Ну, определенный миазм мы не обозначаем, но чаще всего это психотическо-сифилитический миазм. Yeah. Some more questions? Еще есть вопросы? Пока больше я не вижу No more вопросов. questions. No more questions. So Anton and Tatiana and Galina, we are very excited to share about the course once again with our participants. We are very excited that as much people are possible, you should join our course because this is very special and we are doing it for all of you. Мы все, мы сейчас, наша страна СМБ обращается к Антону, к Татьяне, к Галине, ко всем присутствующим. И мы хотим сказать, что с большим энтузиазмом относимся вот к этому проекту. Мы действительно испытываем горячее желание поделиться с вами знаниями. So register as soon as possible because we are doing this from all our heart from here and we want to do
very, very good quality work with all of you together. Я призываю вас как можно быстрее зарегистрироваться на курс, потому что, ну, поверьте, мы это делаем от всего сердца, и мы абсолютно гарантируем, что вы получите информацию самого высокого класса и качества. I will also be sharing some very important clinical tips which you can use in your practice, and I will try my best to mentor all of you together. Также я с готовностью буду делиться с вами и своими клиническими находками, своими рекомендациями, которые будут вам весьма полезны в вашей практике. У нас появился вопрос, если кто-то живет рядом с никелевыми рудниками, значит ли это, что они будут склонны к протесту? So there is a question. If somebody happens to live not far from the deposits of nickel, does it mean that those people will be inclined to protest generally? Sorry. Can you go a little slow? I did not understand the question. Okay, the question is, if somebody happens to live not far from the nickel ore deposits in the ground, in the soil, does it necessarily mean that Doesn't those necessarily. people will be inclined to protest? Yeah. Absolutely, not necessarily. It could be anyone. Нет, This patient of mine was staying on a kind of near the sea, so there is no nickel there. So still he had this state of nickelum. Нет, абсолютно никакой связи с местом жительства рядом с никелевыми рудниками. Пациент, случай которого мы рассматривали, он вообще живет на побережье. Никаких залежей никеля, никаких никелевых рудников рядом с местом его жительства нет. Yep. Okay. Еще был вопрос, почему не взяли симптом трудолюбия, industrious при репертуизации? So why didn't you take into account the rubric industrious? Yeah, we can take the rubric industrious, but more important than industrious was his desire to help people. Да, ну, конечно, мы могли учесть и эту рубрику, взять и этот симптом, но для меня в этом случае намного важнее его порыв, его желание помогать людям. Еще люди спрашивают про сертификаты побольше, что это за сертификаты. People ask questions to go into more detail about the e-certificates they are expected to get at the end. Yeah, so if you attend the course of 10 days, at the end of it, you will be given a certificate with your name and that you attended the course for the 10 sessions. Yeah. Если вы будете участником всех 10 занятий, вы получите от нас наш сертификат о том, что вы проучились, прошли вот эти 10 сессий. Задают вопрос про потенции, какими потенциями лечили, не приходилось ли повышать потенцию после 200? So the question is about the potency of the remedy, potency of nickelum, which you gave to the patient. Did you have to go higher than 200? No. 200 helped. Нет, выше не было необходимости идти, 200-ка сработала и дала результат. Вопрос, какой программой для репертуаризации использует доктор? The question is about the computer program you use for the repertorization. It's called as Synergy software. Synergis. It's called as Synergy software. Synergy softwares. Yeah. Software. Synergy, Synergia. Synergy software program. Спрашивают, сертификат будет на каком языке? На русском, на английском?
The question is about the language of the certificate. Will it be in English or will it be in Russian? Whichever language you want. А вы на каком хотите? Russian or English, we No. can prepare both of it. Our team can prepare it. Мы можем, моя команда может подготовить этот сертификат на том языке, на каком вы хотите. Давали ли вы рекомендации пациенту не пить кофе во время лечения? Did you ask your patient to abstain from coffee during your treatment? No, this person in India, coffee is not very, very common. Tea is more common than coffee. Ну, в Индии кофе не так популярен. В Индии в основном люди пьют чай. Вопрос, какой материей медикой вы пользуетесь? What materia medica do you use? There is no materia medica which is complete. You have to use different materia medicas. Нет ни одной материи медика, которая будет полная, абсолютно полная. Поэтому в своей работе надо пользоваться всеми разными материей-медиками. So I read Boric, Clark, Я использую Берки, Кларка, Dunham, Данхама, Farrington, Фарингтон, Roberts, Робертс, Kent, Кент, Boger, Богер, Bonninghausen, Бенхаузен, Pulford, Пулфорд, Fatak, Шварток, Vithulkas, Витулкас, Sankaran. Шанкаран. All literature is available, and then I take it together and then I understand. Я использую всю литературу, которая имеется. Я ее изучаю и потом использую все. Другой вопрос. Сколько раз за 2 года пациент повторял препарат никель? The question is, how many times did the patient repeat nickel within these 2 years? Initially, he required once a month for 5-6 months. After that, he did not require the remedy. We just put him on a placebo. В самом начале ему требовался повтор препарата 1 раз в месяц, где-то на протяжении 5-6 месяцев. После этого повтор препарата не требовался, и поэтому мы его держали на плацебо. Следующий вопрос. Предупреждает ли доктор своих пациентов об эффекте антидотирования? The question is, do you ever tell your patients about the possibility of antidoting the remedy? Not really. We don't have to explain about antidote or something, but if need arises, you can always tell. We have to be as much honest with the patient as much possible. Честно говоря, мы этого не делаем, не чувствуем необходимости это делать, но если вы считаете, что вам нужно предупредить пациента, то вы его предупредите. Мы в своей практике за открытость и за откровенность с пациентом. Следующий вопрос. Будет ли более подробный диагноз колонок для более лучших назначений? Более подробный диагноз колонок таблицы Менделеева. The question is whether in the future, during the future sessions, you will give more detailed differentiation between remedies standing in nearby columns. Sure. Да, depending on the remedy that I teach, we will be discussing in detail, yes. Да, конечно же, в зависимости от того, о каком препарате я буду говорить, мы будем более подробно это обсуждать. Good. I think it's a good time to kind of say namaste from India. Итак, мне кажется, сейчас наступил тот момент, когда
был бы очень тот самый момент, когда пора сказать всего вам доброго из Индии. We had more than 175 doctors from all across the world attending us live today. Сегодня с нами было около 75 докторов, которые участвовали в нашей работе со всех сторон света. And this course that we are going to do is very, very special. This is the first time we are doing this in for you. So I want all of you, wherever you are, whatever you're doing, all Russian speaking and non-speaking people, to join us for this Materia Medica Alive. Этот курс, он уникальный, потому что это первый курс, который мы проводим для русскоязычных гомеопатов. И независимо от того, где вы физически находитесь, пожалуйста, присоединяйтесь. Присоединяйтесь вот к этой серии встреч по материи медика препаратов гомеопатии. I hope all of you will attend it, and we will form a very, very nice team where we can learn, discuss, and evolve together. Я надеюсь, что вы все присоединитесь, и из нас получится очень хорошая, крепкая команда, где мы можем взаимно много узнать и многому научить друг друга. So you have the email IDs and you have the early bird offers. So make use of it, write to us and do register, and we will do it together. И у вас есть все контактные данные, у вас есть название сайта, у вас есть электронная почта моя и Антона, поэтому пишите, регистрируйтесь, мы будем очень рады. Okay, then. I want to here specially thank my colleague Dr. Pratik Jain, who has helped me with this technical things. И я хочу от вашего имени и сам лично поблагодарить моего коллегу, который осуществлял всю техническую работу, который технически сделал возможным для нас увидеться. And also especially want to thank Anton and Tatiana and our translator here who has helped us for today. И моя особая благодарность, слова благодарности Антону, Татьяне и переводчику, который нам сегодня помогал. Okay, so that's from us for today. Namaste from India, and I hope to see all of you for our Materia Medica series Alive. И сегодня это все для вас, от нас из Индии. И надеюсь увидеть вас на наших следующих встречах по изучению материи медика. Материя медика series Alive. Thank you so much, and I hope to see all of your Спасибо emails большое. to all of us to join us. Спасибо Thank you. большое. Всего вам доброго. И я искренне рассчитываю на то, что получу от всех от вас письма на электронную почту. Thank you. Thank you.